И всем привет, с вами Ярик. Я буду говорить о такой уже, кстати, запущенной теме, когда у ПКшников нет GTA 5, консольщики уже задумываются о GTA 6. И вот некоторые новости, которые были выпущены еще летом, по-моему, как я думаю, то, что начали разработку GTA 6. А и главным городом, который будет в GTA 6, является GTA Vice City. В GTA Vice City это уже давным-давно... Она даже... Раньше вышла. То есть она вышла... Это были 80-е когда -то, был. И мне кажется, э, мне кажется, что Рокстар уже не выкрится, поскольку они в GTA 4 сделали три героя. А в GTA Vice City надо им делать либо больше, либо столько же. И мне кажется, будет неприятно, если в GTA 4, э, в GTA 6 главный герой будет женщина. Э, да, это перевернет всю историю Рокстар. Мне кажется, Рокстар э, эту игру меньше станут уважать. Ну, хотя, с другой стороны, посмотрим, потому что тогда... Я не знаю. Сама GTA... 6, мне кажется, сделают мир поменьше, чем GTA 5. Не знаю, почему мне так кажется, но точно поменьше, чем GTA 5, потому что на GTA 5 ушло много затрат, на GTA 6 точно много выйдет денег. Если честно, я являюсь пользователем ПК, поэтому видите когда 4, а не GTA 5. пользователем ПК, я играю на компьютере, а не на консоли. Ну и последние новости, которые я хотела сказать насчет GTA 5. Это то, что стиме открыт предзаказ игры. И ждем GTA 6, ждем GTA 5 на ПК. Всем удачи, всем пока.